Обязательный масочный режим на улицах Москвы отменяется. Ношение масок будет носить рекомендательный характер. Также в Москве снимаются все коронавирусные ограничения в сфере предпринимательства и услуг. The Gamaleya Research Center. This is where the very first officially registered COVID-19 vaccine was made. Not to mention an effective treatment for serious COVID patients, which involves transfusing plasma from people who recovered from the infection. Антитела начинают вырабатываться на 14, 15, 20 день после инфекции. За это время многие патогенные агенты успевают хорошо размножиться и, не дай бог, нас убить. А если вы на 2, 3, 10 день после заболевания введете плазму, которая содержит готовые антитела, то эти антитела, соответственно, начнут взаимодействовать с патогенным вирусом, заразившегося человека, передышкой, и он успевает выработать собственное антитело. The scientist who devised that methodology and made several discoveries in virology and immunology along the way was Lev Zilber. His name might have been announced in this hall along with Nobel Prize winners whose discoveries were largely based on his work. Sadly, though, Nobel Prizes aren't given posthumously. While he lived, instead of awards and praise for his discoveries, Lev Zilber's reward was to be arrested 3 times. Even while confined, he continued his work for the sake of the Soviet state that had tried to destroy him. Overall, Zilber lived through 8 years of incarceration, but thanks to his nature and support from the people who loved him, he endured. Это был великий исследователь, великий человек, человек трагической судьбы. Вообще невероятная личность была, когда он возникал где-то в любом обществе, то все кружилось всегда вокруг него. Ни одна Нобелевская премия была присуждена на основе вирусогенетических теорий Зильбера. Работая в тайге, открыл, в общем, этиологию и все, что связано с клещевым энцефалитом. После этого попасть в тюрьму – это было ужасно. Но он был необыкновенно, конечно, стойкий. Мы всегда им любовались. Нет, нет, эпидемии чумы не будет, ради бога. За этим следят, это раз. Во-вторых, чума лечится. Если поражаются легкие, это будет легочная чума. Если поражаются лимфатические узлы, они увеличиваются, они представляют такие шары. When we think of the plague, we imagine the Middle Ages. But outbreaks still occur to this day. Any information on plague epidemics was classified by Soviet authorities, and the people who worked to fight the disease received no plaudits for heroism, but instead were likely to be sent to prison. That's exactly what happened to Lev Zilber in 1930, when he experienced his first 3 months behind bars. He was charged with sabotage after fighting a plague epidemic in Azerbaijan. One of those nights, the People's Commissar for Health in Azerbaijan called and said that several plague cases had been recorded in the small town of Hadrut. I, along with the other staff, had to leave for the epicenter. And one more thing, the Commissar added, in your report, use the word "or" instead of plague. The hazmat team left in such a hurry that, when they arrived, Zilber was the only one who'd remembered to take a pair of scarce rubber gloves with him. Despite the risk of infection, he felt compelled to give them to his assistants. Он должен был защитить своих сотрудников, отдав им все необходимое, что в его распоряжении было для работы. И здесь инстинкт, я так бы сказал, профессионализма, он превышает все другие инстинкты человека, даже инстинкт самосохранения. It was a pneumonic plague. It could have been eradicated instantly. It was only a matter of breaking contact between the infected and uninfected and isolating those who had contacted the infected. All of that was done quickly. However, the second and then a third outbreak occurred. One night, an NKVD agent walked into my apartment. Diversionist groups from abroad are active in the area. They're opening up plague-stricken dead bodies
and cutting out the hearts and livers to spread the contagion with body parts. Can you immediately initiate grave digging and examine all the burial sites? You'll have to do it quietly, at night, because the locals might consider it a desecration of graves, and it could cause a disturbance. It all seemed insanely surreal. In 3 out of 10 graves we exhumed that night, we found beheaded corpses without hearts and livers. Zilbert had his doubts about the plague being the result of foreign sabotage. Why would spies desecrate graves and remove organs from the dead if the plague agent could easily be isolated in a lab? But for the security officials, it was imperative to pick up a foreign trail, and it was dangerous to argue with them. Он отвечал за правильный, качественный результат тех исследований, которые ему были доверены. И вот эта ответственность профессионала высочайшей пробы заставляла, с одной стороны, идти на риск, а с другой стороны, делала этот риск совершенно оправданным. The area's population is retrogressive, religiously devout, and communication is complicated. But in one village, I managed to find a person who spoke a little Russian, and he told me that in those parts there was a legend. If all the members of a family die one by one, it meant that the first who died was alive. You had to cut off their head and give the heart and liver to their relatives. So this whole grim picture became clear to me. We stripped the whole population naked and put them into tents. Thankfully, it was warm in there. Special military teams used chloropicrin to treat the whole building, clothes, everything. So, as we'd kept the whole neighborhood under lockdown for 2 weeks, we did manage to eradicate the plague. In Baku, he was welcomed with honors and then put in jail. The Soviet authorities were obsessed with espionage mania at the time. Everyone was suspected of being a foreign spy or diversionist. Lev Zilber was charged with spreading the plague. That was the first, but not only time Zilber's family had to get him out of prison. And it was always Zinaida Yermolyeva, his third wife, in fact ex-wife at that time, who was the driving force. Ну, всем известен один из браков Льва Александровича. Это была Зинаида Виссарионовна Ермольева, королева русского пенициллина. Это была необыкновенная женщина. Два величайших достижения в медицинской науке есть – это создание антибиотиков и вакцин. Если Лев Александрович был лидером, и навсегда его имя вписано в историю создания вакцинных препаратов, то имя Ермолевой навсегда вписано в историю создания антибиотиков. Двум таким гигантам мыслей, наверное, очень трудно было постоянно находиться вместе. Хотя и жаль, да. Ермольева had two main passions in her life – science and Zilber. For the former, she had once deliberately infected herself with a strain of cholera. There was hardly anything she wouldn't do for Lev Zilber either. When they split up, Zinaida felt very ill for a while. They both went on to have families, but the moment her ex-husband was in jail, she always came to the rescue. She wrote to senior party officials and convinced famous scientists to sign letters to Beria and Stalin. Even Zilber's mother had told his brother to watch out for Zina. She might throw you into a fiery furnace, as well as me or anyone else, just to get Lev out of prison. That first imprisonment in Azerbaijan turned out to be his shortest, only 3 months. All subsequent jail terms were much longer, and the prisons were even more terrifying. У нас никогда не было разделения поколений. На его рождение была вся молодежь, были всегда вместе. Поэтому, когда начинались танцы, все он с моими подругами танцевал. А как только это так он обнимет, ну ясно, все млели тут же. Я так и говорю: «Ой, Лев Александрович, а что это у вас тут вот?» Я говорю: «Что это?» Он говорит: «Два удара сапогом, и ребра срастаются вот так». He suffered broken bones after his second arrest and during interrogations at Lefortovo, Lubyanka and Butyrka. Because he refused to give the statements investigators needed, he was thrown into the most terrible prison, Sukhanovka. Basically a torture chamber.
He was charged with treason, espionage, and sabotage after discovering a virus that caused encephalitis. Во-первых, открытие этого возбудителя, блестящая эпидемиологическая работа, блестящий эпидемиологический анализ, позволивший не только выявить особенности эпидемиологии этого возбудителя, доказать его природу, да, и последующие исследования его учеников, которые закончились созданием вакцины против вирусного энцефалита. Лысиченко, the Research Institute director, reported to the NKVD that virologists had spread the encephalitis under the guise of combating it. A troika, the nickname for commissions presiding over speedy trials where sentences were handed down in record time, condemned Zilber to 10 years of solitary confinement. Zilber's family again began to work for his release. Zinaida Yermolyeva had to plead for both her former and current husband, who was also a scientist. Ну, что греха таить? Расставшись с Львом Александровичем, она потом вышла замуж за замечательного человека, который погиб в тюрьме или в лагере уже, я не помню. Но вот как мы все видели, она всю жизнь любила Льва Александровича. То, что она делала для того, чтобы спасти Льва Александровича, это невероятно. Зинаида Ермольева couldn't save her husband. But Lev Zilber was released in 1939. For many years, his name was omitted from references to the discovery of tick-borne encephalitis, but he only stayed out of prison for a year. Именно в этом институте много лет назад Лев Александрович Зильбер организовал первую вирусологическую лабораторию. И я попал к такой пожилой даме, Любовь Ивановна Фалькович. Это была его бывшая сотрудница. А это знаменитая сотрудница. Дело все в том, что вирусы гриппа выделили три англичанина в 1933 году. Они выделили вирус гриппа на белых африканских хорьках. А спустя два года Лев Александрович и вот Любовь Ивановна выделили впервые в СССР вирус гриппа на белых мышах. Мышка стало сейчас золотым эталоном исследования гриппозной инфекции. Потому что, как ни смешно покажется, и у человека, и у мышки грипп протекает совершенно одинаково. In the summer of 1940, they came for Professor Zilber for the third time. Out of fear for his loved ones' lives, he denied having a family. He and Valeria Kiselyova, his fourth partner, weren't officially married, and they'd had the foresight to give their son his mother's last name. Лев Александрович на эту тему как-то так не очень это обходил, эту тему. А Валерия Петровна говорила, что ну, Лёва же не хотел семьи. А я сказала, нет, будет сын. А потом это была, так сказать, семья в высоком понимании этого слова. Которую, в общем, как семью создала Валерия Петровна. Которая ждала Льва Александровича, которая пришла, будучи в положении и держась за руку маленького Лёва на Лубянку, сказавши, что она жена, хотя они не были зарегистрированы, чтобы разрешили делать передачи. И не побоялась. That term in prison was the hardest. Zilber almost died of exhaustion from backbreaking labor. Many years after Zilber's release from the Pechora labor camp, family friends wanted to introduce him to his neighbor from the dacha next door, the famous Soviet film director Alexei Diki. Идет Лев Александрович, Алексей Денис, и мама, как положено, говорит: Алексей Денис, Лев Александрович, а вот это наш. И вдруг они кинулись. Сцепились, и они не поднимали друг от друга вот голов. Мы не могли понять, что же случилось, что такое. Так Лев Александрович поднял голову и говорит: Печора. Две таких личности. Ну, слава богу, они выжили.
потом уже он рассказывал нам про Алексея Денисовича. Подходил Новый год. Сами понимаете, у всех в лагере было настроение погашенное. Всех их погнали в баню. И вдруг Алексей Денисович говорит: ну ладно, сейчас я подниму настроение. Надевает на голое тело жилетку, держа в руке белье, ну, свое одеяло, вот через весь лагерь идет голый барак. Вы себе представляете, какой вокруг был хохот? Когда они вошли, он сказал: по-моему, я поднял настроение. In his first year at the Pechora labor camp, a gulag inside the Arctic Circle, he, a virus researcher, had to chop wood. Zilba successfully delivered the camp warden's baby, and he was soon put in charge of the infirmary, where he established a small research lab to fight pellagra, a vitamin deficiency condition. С рационом, который получали заключенные в виде пайки хлеба и какого-то крупяного отвара, нулевое количество витаминов было. И Лев Александрович вот из мха фактически начал делать концентрированный отвар, в котором, как мы сейчас знаем, содержится очень большое количество, в первую очередь, витаминов комплекса Б. Ну, он, я не знаю, какое количество тех политзаключенных, с которым он вместе находился, спас. Был получен патент, и патент был получен, естественно, не на Льва Александровича Зильбера, а на НКВД. Насколько я знаю, в патенте было написано, да, владелец патента. I was summoned and offered a job at the bacteriological laboratory. I refused. They offered it two more times. They held me with criminals for two weeks, then summoned me one more time. I refused again. Он боялся, тогда шли разговоры о бактериологической войне, что это может, что вот эти научные его изыскания могут быть обращены против человечества. Eventually, Lev Zilber was transferred to a chemical sharashka. During Stalin's purges, that was the informal name for purpose-built prison labs. It's where thousands of Soviet scientists, like Zilber, continued working for the good of the country after being arrested following absurd tip-offs. It was in a sharashka that Zilber developed his virogenetic theory about the origin of cancer. Это исследование по своей глубине и масштабности, с моей точки зрения, лет на 20-25 опередило возможность экспериментальной науки. Keeping it secret from security guards and other inmates who, in exchange for tobacco, helped him catch test mice, he wrote down his theory and passed it to the outside world through Zinaida Ermolyeva and his brother, Veniamin Kaverin. They managed to convince the greatest Soviet scientists to sign a joint letter to Stalin, saying that the country needed a virologist of his caliber out of prison in the difficult years of the Second World War. Сейчас это ведь не все понимают, а это было страшновато. И они могли все оказаться весьма далеко. И не боялись. А может быть, и боялись, и выцарапали его. Это был подвиг. That letter worked. Stalin ordered the professor's release, and Zilber went home. But he was all alone. His family had been captured by the Nazis. He kept finding his wife's possessions and his children's toys, but he had no idea if they were alive. Уже было гораздо позже, когда в первый раз Валерия Петровна вдруг стала об этом говорить. Немцы, когда стали отсюда уходить, они стали всех выгонять. И выгонять, забирать с собой. Они хотели сначала залезть куда-то в погреб. И сказали, что кто-то залез в погреб, вошли автоматчики, этот погреб расстреляли. И они испугались, конечно. В общем, их выгнали. Я запомнила, когда Валерия Петровна сказала как-то, когда родился мой сын Андрей, он сказал: ага, пеленки гладишь? Я говорю: ну, Валерия Петровна, а мы Федины пеленки снегом оттирали и на себе сушили. Вот так это было.
У него была маленькая фотография Льва Александровича с собой всегда. И она говорит, я рисковала, потому что могли посмотреть, могли посадить. И она говорит, я с ужасом смотрела на детей, что нет ли в них проявления еврейской крови. Я понимала, что мы можем не вернуться. Я хотела, чтобы дети знали и видели своего отца. Но вы понимаете силу этой женщины? After World War II was over, Zilber's mother-in-law brought a postcard from a camp. His family was alive. Ну, а дальше уже, когда они вернулись, и вот когда мы познакомились, а это был, значит, 47-й год, мальчишки были маленькие, мы все бегали на речку, а я в силу своего несмышленого девичьего возраста тут же влюбилась в Льва Александровича. А не влюбиться нельзя. Необычайно, так сказать, красноречивый, ну, обаятельный человек, высочайшей культуры, с чувством юмора. Ну, что еще нужно? Ну, достаточно сказать, что в детстве он посетил женскую гимназию, знаете, каким способом? Он переоделся пирожником. Как-то вот он очень так смешно сказал. Подумаешь, я дрался на дуэли. Мама сказала, Лёва, как, почему? Он сказал, ну как, почему? Конечно, из-за женщины. Homemade posters for home-produced plays are still on display at the Zilber's Dacha. Neither camps nor war could take away his family's zest for life. Это чуть дальше за Воронками. Там была охранная зона, и поэтому там Валерия Петровна, Анастасия Николаевна не разрешили жить. Академик, солидный человек. Надо было как-то переезжать. У него был такой жалобный, полуразваливающийся москвич. Ну, нормальный человек. Просил лошадь с телегой, да? Нет. Он берет телегу, привязывает эту телегу за оглобли к москвичу, и мы все, хохоча и сидя на этой телеге, а он за рулем, мы все едем в Степановское. Вы себе видите, что вокруг делалось? Запряженная москвич-телега. По-моему, прекрасно. The year is 1952, the time of the doctor's plot and the anti-cosmopolitan campaign. Zilber joked, it seems they forgot to lock me up after the war. But he kept a bug-out bag handy. He used Indian ink to redact some names in his notebook. People who might also be arrested if he was sent to prison again. Так я видел эту книжку. С гордостью могу сказать. Потому что он вычеркивал. Но когда он дошел до фамилии Кнушевицкий и Шпиллер, это он Валерии Петровне сказал, все равно вычеркивай, не вычеркивай, все равно все знают. Но родители были очень горды этим моментом. У нас вот несколько лет там назад я делала ремонт в квартире, то мне рабочий говорит, Раиса Александровна, а что это у вас стали менять? Знаете, сейчас нету их, а у нас старый дом, ну и отдушники, вентиляции. А что это у вас все вентиляции, какие-то тряпки там? Все отдушники я затыкала тряпками, телефон накрывали подушками и пледом, когда разговаривали. Throughout the post-war period, Lev Zilber and his staff experimented to prove his virogenetic cancer theory. He was eager to complete his work. The years of backbreaking work in labor camps had failed to destroy Lev Zilber's talent or make him bitter, but they did undermine his health. Он был очень бодр. У него была, знаете, человек прекрасной осанки. Вот. Но это чувствуется, это чувствуется. Он держал спину,
Мне рассказывали, что он мог вообще станцевать мазурку в зрелом возрасте. Конечно, его выступления мы всегда бежали слушать, в общем, с замиранием сердца. Он был, конечно, красноречив невероятно совершенно. Он меня как-то встречает и говорит: «У меня такие интересные вирусы сейчас. Переходите ко мне работать». Вот. Понимаете, так что вот я получил приглашение, а потом, спустя некоторое время, ко мне прибежали: «Лев Александрович, плохо». «Да, значит, что такое?» Я говорю: «Вот вам грелка, значит, вот горячей водой к ногам ему, значит, вот приложить». Но он, в общем, не выжил. Любой ученый мог бы гордиться, если бы он в одном из этих направлений бы достиг тех высот, которых Лев Александрович достиг в 5-6 различных дисциплинах: микробиологии, иммунологии, онкологии, молекулярной биологии, эпидемиологии, безусловно. In the end, Lev Zilber did complete his life's work. He compiled experimental data that contributed to our current understanding of the origin of cancer. Roughly 20% of all human tumors are caused by certain carcinogenic viruses. The fundamental difference between carcinogenic viruses and common infections is that you can't contract the disease from contact with a person who has it. Ни одна Нобелевская премия была присуждена на основе вирусогенетических теорий Зильбера. Самая последняя Нобелевская премия в этом направлении за создание вакцины против рака шейки матки. Все фактически предпосылки к созданию данной вакцины и к пониманию патогенеза были заложены в работе Льва Александровича. То, что он сделал, является всемирным достоянием и принадлежит, естественно, всему человечеству.